Здравствуйте! В эфире программа Про капитал и я ее ведущая Антонина Габченко. Тема нашей сегодняшней программы ⁇ Приватизация государственных предприятий. Сегодня мы обсудим причины роста рынка приватизации и поглощения предприятий в Украине. Заодно узнаем, одобряет ли бизнес идею доступа частного капитала в госсектор. Поговорим о последствиях отсутствия процедуры прозрачной приватизации, а также о том, что нужно сделать для преодоления рейдерских атак в Украине. Експерт і наш гость сьогодні Ільдар Газізулін, старший економіст Міжнародного центра перспективних ісслувань. Ільдар Газізулін, старший економіст Міжнародного центру перспективних досліджень. Ільдар Газізулін. Має ступінь магістра економіки Консорціуму економічних досліджень та освіти Національного університету Києво-Могилянська академія. До МЦПД приєднався в 2003 році. Фахівець з питань регуляторної економіки із дослідницькими інтересами в енергетичному секторі. Пан Газізулін, автор та співавтор різноманітних публікацій, зокрема про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС, бізнес-клімат в нашій державі, індекс оцінки якості. Життя країни, прозорість формування бюджету. Ільдар є редактором регулярної публікації Економічний прогноз. Здравствуйте, Ільдар. Здравствуті в кінці 2011 года. В декабрі 2011 года Верховна Рада України в первом щені прийняла програму приватизації на 2011-2014 роки. В чому суть цієї програми? Ну, суть программы заключается в том, что правительство разморозило продажу многих госактивов, которые оно планировало продавать раньше. То есть речь идет прежде всего о таких секторах, как телекоммуникации, мы знаем, он был продан Укртелеком, и также энергетика. Можно также упомянуть про инициативы правительства увеличить долю частного капитала в портовом хозяйстве. Но, в принципе, наверное, из секторов, да, которые представляют интерес и где наиболее крупные предприятия, которые могут дать э, наибольший вклад в бюджет, это, конечно, энергетика. Uh -huh. Ну, фактически, согласно этой программе, в 2012 году начиналась э, продажа государственных предприятий, и в 2013 году завершалась продажа, и в 2014 году уже переход был к управлению того, что осталось. Uh -huh. А вот как вы считаете, приток частного капитала в госсектор, какое будет иметь значение? Uh -huh. Ну, да, еще, еще хотел сказать все-таки про, про сектора. Да, вот, действительно, вы правы. То есть правительство планировало очень быстро завершить этот процесс. Хотя мы знаем, что по итогам этого года да не все предприятия в той же энергетике были проданы также uh -huh. министр Порошенко бывший министр Порошенко говорил о том что есть планы по продаже там, мелких компаний компаний ВПК которые в принципе не не представляют интерес да но интересны как скажем так, объект да и как земля поэтому в принципе действительно мы видим что не все планы были выполнены uh -huh. вовремя поэтому я думаю что вот этот график который вы назвали он будет продолжен а по поводу эффекта да, того что можно ожидать ну очевидно, что государство преследовало несколько целей первое это да, улучшение ситуации с госфинансами да то есть это какие-то поступления от приватизации второе это все таки ну, обратно этого это снижение нагрузки на бюджет поскольку многие предприятия ну, некоторые предприятия которые продаются они являются убыточными uh -huh. и третья причина это все-таки повышение эффективности привлечения инвестиций хотя так, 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 так сложилось, что правительство у нас, как правило, все-таки думает о краткосрочной выгоде, то есть это получить какие-то деньги да, от продажи. И реже, на самом деле, думает о каких-то последствиях долгосрочных. Но все-таки список предприятий, которые государство хочет продать, да, которые хочет отдать частные руки, растет. И к сожалению, может, к счастью, да. к этому списку уже прибавлены предприятия, которые, в принципе, продавать государству якобы нельзя. Да? Это Облэнерго, Разные. Mm -hmm. Как вы считаете, можно ли продавать вот предприятия энергетического сектора настолько активно, насколько их сейчас продает государство? Uh, ну, на мой взгляд, на самом деле продавать можно практически все, да, если в стране есть сильные институты власти, которые mm -hmm. могут контролировать частный сектор. То есть, когда есть четкие законы, которые соблюдаются, и поэтому, ну, в принципе, невозможно да, злоупотребление бизнесом, да, на рынках, да, которые есть, являются стратегическими. Хотя действительно в некоторых случаях государство просто проще оставить госсобственность да, и таким образом обеспечить какие-то национальные интересы. Хотя в принципе, опять же, если мы говорим про естественные монополии, да, то в принципе можно их продавать, поскольку они очень жестко регулируются. В данном случае у нас комиссии, эти компании ⁇ оба энерго ⁇ и облгазы, они являются лицензиатами, поэтому тут, в принципе, контроль государства есть. Другая проблема, да, это когда государство, допустим, оставляет за собой мино миноритарный пакет какой-то, да, и якобы это считается, что оно защищает свои интересы. К сожалению, как раз вот практика такой частичной продажи показала, что на самом деле частный бизнес, да, даже если он владеет, не владеет контрольным пакетом, так или иначе все решения, да, принимает именно он, а не угу. представители там, фонда угу. госимущества. Поэтому, если уже продавать, то продавать все, а затем уже контролировать, регулировать, используя вот те институты рынка, которые существуют. Но все-таки было явное оживление на рынке перед тем, когда готовили эти предприятия к продаже. Например, очень многим предприятиям списали долги, большое количество долгов было связано. К чему приведет еще это оживление, которое есть на рынке? Возможно, кого-то еще готовят сейчас к продаже из стратегически важных объектов для государства. Ну, вы упоминали, да, списание долгов. Это речь идет, конечно, прежде всего, о энергетическом секторе, mm -hmm. да. И мы знаем, что планируется продажа предприятий коммунальной энергетики. Mm -hmm. Это те типа по электроцентрали, где проблем долгов есть. Это нагрузка для бюджета также. Да, конечно. То есть, по сути, да, правительство датирует. Были как бы в, как это, в бурные 90-е, да, тоже неоднократно, когда... Предприятие, госпредприятие накачивалось деньгами, да там ему давали какой-то привлекательный тариф, и а затем оно продавалось частному собственнику. Конечно, такие злоупотребления были. Можно говорить, что государство сейчас играет на руку компаниям, которые продадут, но опять у -у -у. же речь идет, наверное, вот, о некоторых предприятиях именно вот в энергетике. А вот все-таки у нас отсутствует прозрачная процедура приватизации предприятий. И многие предприятия сейчас просто за бесценок продаются. Ну, на самом деле, не только не сколько прозрачная, сколько ограниченная процедура приватизации. То есть конкурсом не допускаются все, все, все возможные участники. Угу. И это, конечно, занижает стоимость э, активов. Это, да. угу. Ну вот, к примеру, преимущественно для следующего года будут продажа угледобывающих предприятий. Угу. И они будут проходить по новой процедуре. Да. Да? Да. То есть они да. будут продаваться угу. за одну гривну, но будут принимать в конкурсе многие компании участие. И будет все зависеть от того, кто больше денег вложит в дальнейшее развитие да. этого предприятия. Uh -huh. А что, что еще уникального будет в новой процедуре? Ну, насколько я понимаю, это, это главное новшество. Еще uh -huh. я слышал, что там будут особые типы конкурсов проводиться, там конкурс на снижение цены, что государство там наоборот там, не одну гривну, да, там максимальную цену предлагает, и затем будет идти на снижение как-то. Ну, на самом деле не суть важная. Я думаю, что вот сделана была ключевая ошибка все-таки вот при продаже э, угольных активов. Все-таки советовали Украине продавать Шахты вместе с акциями э, генерирующей компании, угу. потому что в принципе, если ты покупаешь шахту, то имеет смысл и купить э, энергокомпанию, да, которая этот уголь будет потреблять, поскольку этот процесс все-таки был в определенной степени разорван. Я подозреваю, что, опять же, будет очень ограниченный конкурс потенциальных покупателей на наши угольные шахты, потому что самые привлекательные шахты, в принципе, были проданы. То есть те шахты, которые могут, в принципе, экспортировать уголь, да, он конкретно способный. Остались шахты, которые, ну, в лучшем случае, да, могут, конечно, повысить свою эффективность, но продавать уголь, скорее всего, будут вынуждены здесь, на внутреннем рынке. И тут, конечно, ну, мы знаем, знаем круг потенциальных участников, ограничен. то есть это, скорее всего, компания ДТЭК, да, которая... Uh -huh. э, ну, да, да. да, ну вот. А кому выгодны эти новшества? Государству или частному капиталу, которые сейчас происходят в программе 2011-2014 ну, года? Ну, честно говоря, опять же, таких критических э, извин, изменений я не вижу. То uh -huh. есть главная претензия это все-таки действительно uh -huh. то, что... Был послан сигнал инвесторам при продаже «Укртелекома». Это первая крупнейшая приватизация при новом правительстве. И действительно, сигнал был такой, что иностранные инвесторы не приветствуются uh -huh. при продаже стратегических компаний. Поэтому я как бы, не ожидаю никаких изменений. Опять же, экономическая ситуация фонда остается плохим для инвестирования. Инв... Инвестиционный климат в Украине практически не поменялся, поэтому я не вижу существенных изменений. Угу. Ежегодный объем рынка слияния поглощений в Украине составляет около трех миллиардов. При этом 60-70% этой суммы это недружественное поглощение. А каковы причины недружественных поглощений? Ну, вначале я хотел бы сказать, что недружественное поглощение, поглощение это как бы это, это, это законно, да. То есть, в принципе, это Не менять ничего плохого Да, да, да. да, да. То есть, это еще не рейдерство, Поэтому тут как бы почему нет? Ну, с чем это связано? Сложно сказать. Ну, как правило, это происходит потому, что инвестор да, не может договориться с руководством компании, да, с, с акционером о там, партнерстве. То есть опять же, я как бы не вижу большой проблемы в том, что у нас так, так, такая большая доля да, недружеств, недружественных поглощений. Так, И что? как с ними бороться? Ну, <с> с опять же, ну, есть, есть, есть как бы рецепты да, для компании, как там не допустить э, недружественного поглощения. Ну, в принципе, э, я думаю, что один из способов все-таки фондовый рынок. Да, у нас, в принципе, нормальный переход э, э, от одного собственника к другому да, часто осуществляется именно через фондовый рынок. К сожалению, он у нас как бы работает плохо. Все еще многие компании не, не, не на этом рынке, да, э, Поэтому uh -huh. я думаю, что отчасти из-за того, что нет таких вот механизмов передачи форм собственности, да, а фондовый рынок как раз это рынок, да, где торгуют, торгуют предприятиями, у нас вот происходят такие вещи. Uh -huh. А давайте теперь отойдем от недружественных э, поглощений все-таки все к рейдерству. Да? Вот какие вот такие самые типичные схемы рейдерства в Украине на сегодняшний день действуют? Ну как раз вот одна из, скажем так, я бы сказал про, про причину, да, угу. вот э, большинства рейдерских атак это как раз вот очень э, проблематичное определение, да, прав собственности на объект и э, как бы э, и защиты от этих угу. прав собственности. То есть это, это это главная причина рейдерства. То есть мы знаем, что приходят э, некие То люди. есть это окна в законодательстве, пробелы. Ну, отчасти, то есть, да, приходят люди к собственнику, да, и это собственник, либо там у него там в столе, да, какие-то эти документы, они просто забирают эти документы, и очень легко можно как бы, поменять собственника. Ну и плюс, конечно, часто прокуратура, да, правоохранительные органы недостаточно адекватно реагируют на это. Поэтому то есть, это проблема в целом корпоративное управление, действительно, что рынок акций у нас не развит и проблема все-таки да, защиты прав собственности, то есть судебная судебная система это, это главная проблема. Угу. А схем действительно как бы много есть, то есть есть некоторые, которые там на слуху, да, но в принципе, причем? Там общего. черное рейдерство, белое да, рейдерство. Да, да, да. Да. Но все-таки государство, в частности да, Верховная Рада Украины, пытаясь противодействовать рейдерским атакам, приняла закон, да, в котором а, запрещали частным охранным структурам принимать участие в военных захватах предприятий. Как вы думаете, что еще может закон, ну, законодательный орган сделать позитивного в этом направлении? Ну, какие мне кажется, законы еще были? Ну, мне кажется, так прописывать на самом деле не нужно было. То есть понятно, что если какие-то люди э, в форме или с оружием э, нападают на предприятие, то есть э, милиция должна реагировать сразу же. То но все-таки что... государство тоже должно защищать не таким, не хочу сказать, примитивным законом, но все-таки... Э... Ну, суды, мне кажется, суды, на самом деле это главное требование, пожелание, если можно так, можно так сказать, иностранных инвесторов, международного сообщества, что... В Украине очень сложно, сложно защитить права собственности. То есть суды принимают решения э, непредсказуемо. Uh -huh. а, то есть и, и, если это поменять, я думаю, что какие-то такие мелкие проблемы они сами собой уйдут. А как собственники могут себя защитить? Возможно, юридическую структуру предприятия более прозрачно делать? Чтобы было сложнее. Ну, как правило, рейдерство начинается в тех местах, где есть какие-то пробелы, или наоборот, где все чересчур запутано. Ну, на самом деле, не только из-за этого. Все-таки все ну, мы знаем, что очень большая доля про... рейдер... рейдерских атак часто происходит либо при активном вмешательстве, либо при молчаливом согласии налоговой администрации. То есть, и... А почему это происходит? Да, потому что есть возможность интерпретировать законы налога mm -hmm. очень по-разному. Это еще одна проблема. И мы знаем, что суды с налоговой, да, как правило, выигрывают налоговая. То есть, как правило, это там, больше если я не ошибаюсь, больше 90% выигрывает. Опять же, проблема с судами. Суды. То да. есть а, во главе этого всего стоит все-таки судебная система. Конечно. То есть она должна быть достаточно сильно независимой, чтобы как бы, принимать решения не в пользу, например, налоговой. Угу. А, а вот относительно популярности секторов для рейдеров. Вот раньше это было, были предприятия, те же энергетические да, предприятия, mm -hmm. те да. же ну, из машиностроения также у нас были да. примеры. А вот последнее время это агропредприятия. И почему так сменились акценты? Ну на самом деле на слуху, если так посмотреть новостной фонд, последние два года были разные предприятия и в сфере, в сфере ритейла, ритейла, да, mm -hmm. и э, э, да, электронных продаж и так далее. То есть Поэтому я бы как бы так не, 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 не сказал бы, что проблемы есть не, не только да, в сельском хозяйстве. Нет, почему их сельское хозяйство вдруг заинтересовало? То есть вот более понятно было, когда им интересен был ритейл, более mm. понятно, когда yeah. энергетика. Да? А почему сельское хозяйство, земельные ПАИ? Ну, на самом деле, ну, насколько я знаю, всегда были скандалы. Да? Как вы знаете, хотя продажа земельных активов была запрещена, но так или mm -hmm. иначе, почти все, вся земля уже так или иначе в долгосрочной аренде, да, есть ряд крупных компаний, которые контролируют очень большую mm -hmm. долю земли. Ну, возможно, это можно объяснить тем, что э, был вопрос о том, что возможно снимут запрет на приватизацию то есть, земли. Фактически подготовка, возможно. Ну, я думаю, что возможно, да. Интерес больше интерес со стороны бизнеса легального и нелегального был связан с тем, что действительно, ну, во-первых, в последние три года сельское хозяйство растет, инвестиции туда растут, то есть, наверное, единственный сектор, где все хорошо и там не было негативной динамики, может быть, в этом году как раз будет небольшой минус, да, потому что урожай ниже, но, в принципе, это как раз тот сектор, который показывал наиболее такой хороший рост. Опять же, да, ожидалось, что, может быть, разрешат продажу, угу. и я думаю, что это одно из объяснений. Угу. И что же делает собственнику? В случае рейдерской атаки. Ну, в случае с землей, на самом деле, собственники это, как правило, собственники земельных поев, это от 4 там, до 10 гектаров, uh -huh. это э, э, семьи, в, которые живут в сельской местности. Э, ну, э, мы знаем, что, кстати, да, пару лет назад был процесс оформления сертификатов да, на эту землю. Ну, иметь свой сертификат, с ним не расставаться. Вот, ну, на самом деле, опять же, это судебная система должна быть на защите uh -huh. прав собственников. И вот за последние месяцы в межведомственную комиссию по противодействию рейдерству в разы увеличилось количество жалоб и обращений. С чем связано такое оживление? Как вы можете прокомментировать? Ну сложно говорить про статистику, потому что действительно, опять же, ну, да, мы слышали. Про разные случаи. Про некоторые случаи просто собственники не говорят, да, то есть поэтому тут сложно комментировать какие-то тенденции. С чем это связано? Ну, на самом деле, в последнее время как раз меньше слышно про какие-то скандалы, да? рейдерские атаки. Особенно часто про это говорилось ранее в этом году и в прошлом году. Впервые там были случаи, да, когда захватывались даже компании и попытки делались захватить компании с иностранным капиталом, чего не было уже много лет mm -hmm. на самом деле. Но в последнее время, опять же, если судить по какому-то новостному фону, да, то стало меньше жалоб, возможно, это все происходит как-то тихо. Ну, не знаю, возможно, есть надежды с тем, что эта комиссия сможет каким-то образом решить эту проблему. Хотя мы знаем, что эта комиссия существует достаточно давно. И ну, мне кажется, что все-таки, опять же, суды ⁇ это последняя инстанция, и как раз э, суды должны все-таки решать эти проблемы. Все-таки от трейдерства вернемся к приватизации. Да. А, что вот 2011 год все-таки был посвящен процессам приватизации в энергосекторе. Да. Да? А какое будущее этого всего? Вот сейчас прошел вот этот вот процесс, mm -hmm. но он проходит еще, но yeah. для тех предприятий, которые уже приватизировали. Какое будущее у этих предприятий? Что они могут дать потом? Well, смотрите, действительно, процесс приватизации еще идет, я думаю, он будет продолжен в следующем году, mm -hmm. вероятно. Что это означает? Очевидно, что надежда есть, что новые собственники да, начнут привлекать инвестиции. Также есть надежда что у собственников, что правительство продолжит реформы в энергетике, в том числе повысит тарифы, в том числе все-таки уменьшит свое вмешательство, да, там допустит прямые контракты. Mm -hmm. Поэтому ну, главная надежда – это все-таки инвестиция, потому что действительно последние 20 лет да, энергетика получала недостаточно денег основные фонды решают. и, в принципе, но ну, есть уже проблема до да, того, что тот спрос, который есть сейчас на, на энергии, он может полностью нашими мощностями не не покрываться. Поэтому я думаю, что это деньги, это повышение эффективности, то что то, что можно ожидать. Угу. Хотя, конечно, есть риски. Риски это то, что пока мы видим, что есть, ну фактически две компании, да, которые скупают все активы. Это, это да. Да, да. И, конечно, тот риск концентрации и Ощутимый. Да, да, то есть концентрация злоупотребления своим да, монопольным положением или доминантным. Поэтому я говорил, очень важна роль при уходе государства из стратегически важных активов повышается роль регулятора антимонопольного комитета. Но антимонопольный комитет пока молчит по этому поводу. Да, пока молчит. Ну, отчасти он, это, это не является большой проблемой, потому что все-таки, да, регулятор. Пока не является. Вдруг новые ну, да, тарифы да. сейчас пойдут. Ну, на самом деле, регулятор да, отвечает за, за тарифы, в том числе за, за, за защиту прав потребителей, да, за то, чтобы они получали услуги в полной мере. Министерство социальной политики отвечает за то, чтобы государство, а не предприятия энергетики, да, выполняли социальную функцию. Потому что сейчас мы видим, что государство так до недавнего, да, и на Нафтогаз Украины свалила свою часть своей функции социальной. Также мы знаем, что есть перекрестное субсидирование в энергетике. Очевидно, что частные компании это не будут делать, не захотят. И тут возникает вопрос, а готовы ли государство да, взять на себя вот финансирование э, социальной функции, которую сейчас до, до недавнего времени несли на себя гос, госкомпании. Ну вот вы затронули вопрос нафтогаза, да? да? А сейчас как раз поднимается вопрос о его продаже. Ну... Некоторых компаний, которые входят в да, «Нафтогаз». Да, и вот ваши отношение к этому? Ну, посмотрите, компания «Нафтогаз» фактически есть де-факто банкрот. Очень высокое, высокое, большое долговое плечо, да. Финансовая модель, по которой она работает, ну, вымывает деньги из компании. Что, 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 что делается? Либо вражеское или дружеское поглощение этой компании. Ну, мы знаем, да, есть претендент, претенденты. Обсуждался вариант поглощения «Газпромом». Либо распродажа активов да, для того, чтобы те сегменты ключевые компании, которые важны для страны, да, этот транзит, например, угу. э, остались или или добыча остались, как бы вот э, были прибыльными. Ну, а если а хорошо, если они будут прибыльными, да. но если они будут в концессии, ну почему нет? То есть на самом деле «Нафтогаз» э, – потенциально очень прибыльная компания. Это первое, это добыча. Второе это Нет, только прибыли, газа. никак никто не получит, да, потом, да? потому что как раз за счет вот возможных прибылей, да, государство заставляет компанию Газ Украины, Нафтогаз субсидировать население. На самом деле нужно помогать да, определенным категориям населения, но это должен делать бюджет, но не компания Нафтогаз угу. В этом проблема. А угу. так, опять же, действительно. Дошло до такой точки, что государство придется либо делиться частью прибыли за транзит, допустим, с российской компанией, либо, ну, либо, да, либо часть продавать активов по добыче, хотя об этом не говорится, но в принципе это и тоже вариант. Угу. Да, как вы считаете, возможно, для того, чтобы отдавать концессию да, да. или продавать да. такие вот объекты, как Нафтогаз? И компании, которые входят да, в такой это, объект Нафтогаз, да? нужно было лучше подготовить законодательную базу для этого и базу нормативно-правовых документов, которыми это все будет регулироваться потом, для того, чтобы у того же антимонопольного да. комитета были да. основания. Ну, смотрите, если, если, если мы говорим про компанию Нафтогаз Украины, то, в принципе, большой прогресс был, в том смысле, что, кроме закона про рынок естественного газа, природного газа, который есть, Правительство уже подготовило вторичную нормативно-правовую базу. То есть, в принципе, готовность к тому, чтобы нафтогаз был разделен на различные компании, они действовали как отдельные субъекты угу. рынка база готова. Проблема это долги. Первая проблема это долги нафтогаза, на кого они упадут, да? на какую компанию. И вторая проблема это все-таки низкие тарифы для населения, для бюджетников, То есть, кто, кто будет субсидировать это. Uh -huh. То есть вот эти две проблемы. А так, в принципе, законы готовы. То есть не в этом, не в этом загвоздка. То есть законы готовы, пора их применять, да, в деле. Да. А, хорошо, Эльдар. Вот вы тоже затронули тему компании ДТЭК. ДТЭК – это публичная компания, которая да. находится в Листинге Биржи, и тем не менее. Как вы считаете, как могла, отразиться, как могла отразиться ситуация на публичных рынках, на фондовых биржах, на вот эти процессы, которые у нас сейчас происходят с приватизацией? То есть, как это могло отразиться на стоимости энергокомпании? Или... Да. Ну, на самом деле, Кроме факта приватизации, да, ну на самом деле в стране, в мире происходит много чего другого. Ну то это есть, да. То есть отделить эффект приватизации на на, на... В, энерго... в, в энергосекторе. Да, поэтому я говорю, угу. что сложно да, выделить, когда никто не знает, какие будут цены на нефть, да, ближайшие там пару лет вообще что что случится с мировыми рынками, да, допустим, так экспортирует электроэнергию в Европу и так далее, и так далее. Ну, в целом, мы знаем двойственное впечатление. С одной стороны, если мы говорим про компанию DTE, да, то топ-менеджмент компании не, не, не один раз говорил о том, что они покупают очень убыточные предприятия, которые требуют очень большого финансирования, uh -huh. поэтому это как бы дополнительная нагрузка на эти компании. С другой стороны, очевидно, у них есть планы по все-таки выведению этих компаний из некого кризиса да, и повышению их капитала. Поэтому я думаю, что действительно то есть ситуация сейчас сложная. То есть, это не действительно вот. Нужно будет потрудиться, чтобы, чтобы эти компании стали более привлекательными и чтобы это как-то сказалось положительно на, на стоимости ДТЭК. С другой стороны, конечно, приобретение таких крупных компаний, потенциально очень привлекательных компаний, я думаю, скорее сказалось положительно на, на стоимости ДТЭК. Спасибо большое, Ильдар. На этой позитивной ноте мы заканчиваем нашу программу. И я напоминаю, что сегодня гостем нашей программы был Ильдар Газизулин, старший экономист Международного центра перспективных исследований. Архив наших программ вы можете посмотреть на сайте компании про Capital Group. А пожелания и предложения тем и гостей будущих программ оставляйте на нашей интерактивной странице в Фейсбуке. С вами была программа про капитал и я ее ведущая Антонина Габченко. Совершенствуйте и развивайте свой бизнес, планируйте свою деятельность и привлекайте новый капитал. А также также смотрите нашу программу каждый четверг в 20:55. Всего доброго, увидимся на первом деловом.